Ребята, посмотрите, какая тишина. Курочки маленькие бегают. Курочки маленькие бегают. Так, всем большой приветик. У Сереги Бары на канале. Поставили мы. Три удочки. Так что всем большой приветик. Будем ждать поклевочку карпа. Вот. Так прикольно. Пока здесь настраивал, селезень залез, козел, в прикормку. А в прикормке пустой крючок лежал с донки. Сожрал, но не подавился. Смотри, опять эти одна белая это утка и два селезня. Ох, донимают они полностью. Да, сейчас мы здесь все посмотрим. Это у нас третья удочка. Я ее на тесто поставил. Может, что-то и будет. Так, надо тут все прибраться. Ну, прямо он меня, этот селезень, не подавился. Там просто футер весь спал. Я хотел переживить. Ну, смотрите. Ага, вот поплывок-то стоит. Чух-чух-чух. Будем ждать поклевку. Ну, погода вроде неплохая. Но ветер дует. Вот, видите? Ну, это еще терпимо. Ветерок. Ага. Вот курочка вышла, а этих курята маленькие не выходят. Ладно, подождем. Сейчас надо будет подождать, может, что клюнет на хлебушка. Всем спасибо, кто будет смотреть мое коротенькое видео. Ветерок, смотрите, маленько скис, притух. Вот так бы и стояло бы. Так, пойдемте туда. Дальнюю посмотрим. Здесь тоже одна стоит. Это дела у нас, да? Сразу 2 секунды. Сразу. Хоть что их бей, колоти. Бесполезно. Ладно, будем ждать поклевочки. Сейчас здесь. Вот. Они вчера вот. Это белая утка и 2 селезня. Сегодня что-то второго не видать. Заразу. Блин, смотрите, вон курочка вышла с куреночкой.
она сама серо-белая. Да. Сколько? 5-6 штучек. Вот видите, опять 5 уточек будет белых плавать. Ну, по-моему, они долго не выживают. Ладно, будем ждать поклевку карпа. Так, пойдем одну проверим, ту дальнюю. Проверим дальнюю.
Все перезарядили. Вот. Ну, это неплохо. Опять он весь, все чебаки, блин, плавают поверху. Прям кишит их. Ну ладно, ничего не сделаешь. Будем все равно. Погода более-менее терпимая. Так, самое главное, чтобы крючки не сжирали. Так что смотрите, утка с утятами хлеба дал, кушают. А эти там маленькие вообще. Да не бойся ты, я тебя не зажарю. Ешь, ешь, ешь. О, гусь. О, гуси, гуси, га-га-га. Есть хотите? О, парочка села. Орут как дикие. Ладно, всем большое спасибо. Сегодня мы остались без рыбки. Как бы мы ни старались, но рыбка не хотела сегодня клевать. Потому что она вся плавает опять сверху. Погода вроде неплохая. Даже к нам гуси прилетели. Так что будем собираться домой потихоньку.